Всем привет! Меня зовут Саша, я админ группы Mask for Sale и это краткий видеообзор по вот такой вот маске из Гарри Поттера. Вот так эта маска выглядит спереди. Вот так она выглядит с обратной стороны. Все маски сделаны из литого полиуретана, покрашены акриловыми красками и покрыты лаком. Вот эта маска доступна в нескольких цветовых вариантах. Золотой, серебряный, также она может быть черная, белая, ну и в принципе какая угодно. Внутри есть вот такая вот мягкая подкладка, чтобы маску было удобно носить. И крепление это резинка шириной 20 мм и пластиковая застежка Pastex. Длину резинки вы можете регулировать. Сейчас я покажу, как эта маска выглядит на лице. Маски легко дышать благодаря тому, что она не плотно прилегает к лицу и воздух спокойно проходит и выходит из нее. А сейчас вы сможете увидеть, как эта маска выглядит вблизи. Thank you. Fuck, fuck, boss. эту маску, посмотрите каталог с ценами в группе ВКонтакте, либо вы можете пройти по ссылкам под этим видео. Обзоры на остальные маски доступны на нашем канале YouTube. Поэтому подписывайтесь, следите за обновлениями. Всем пока!